наступать будете? Коровы? Вряд ли. Еще забодают сейчас. Чтобы объехать? Толя, объезжай. Нет. Не нужно нам, чтобы нашу машину бодали. Это армянская церковь? Ну да ладно. Теперь нам это уже не важно. Так, аккуратно, там еще две. Едем. Едем. Все настроено. Там есть армянская церковь? Толя, смотри вперед. Ты хочешь встретиться в корову? Я никого не хочу. Что ты у меня спрашиваешь? Не, я же за рулем. Ты скажешь, что я очень быстро еду. Ой, тут аккуратно. Я спрашиваю, не хочешь ли ты быстрее? Нет, что ли? Место. Дальше пешком. Вот здесь. Катька. Направо, налево. Да, думаю, туда. Вдоль. Мам. Стой. Кать, пожалуйста, не надо. Дорожка вся машина есть горная. Да? С такими-то подъемами. Мы уже так порядком вверх забрались, правда? Сейчас будем смотреть. Да. Здравствуйте. О, тут. Сувениры. Спасибо. Есть сувенирная память, магнитик с важным фото, семейная, доскональная.
Так, это... Здравствуйте. А? Дети, давайте идите. Сейчас идем. Остановитесь там где-нибудь на входе. Я могу здесь пройти туда? А, Дим, повернитесь. Дим, Дим. Бери камеру. Камеру бери. Лица не видно. Сейчас. Слушай, Толь, А? Димош, правда, не надо так. Дим, ты скользнешь. давайте там сфотографируем. Там глубоко, однако, И холодно. холодно. Вот такое. Красиво. Вот она, снова канатная дорога. Ждем транспорт. О, садятся. Мама, ты. Мам, они уже едут. Хотел, если можно, я в этот раз сяду ближе к этому краю, ладно? К водопаду. Я хотела на ту, теперь хочу. Нет, там можем и на ту. А их можно снимать или нет? Можно. Их же снимать нельзя. Можно, можно. Пошутили.
Сейчас приедем, напишу ссылку.